Здравствуйте, друзья! Сегодня у нас 13 января, пятница. Комбинация, конечно, пятница 13 не ахти, но зато у нас накануне Старый Новый год. Вы, возможно, обратите внимание на некоторые изменения в settings, или, так сказать, в антураже этой картинки, которую вы сейчас видите. Не удивляйтесь, я пытаюсь совершенствовать техническую часть своего видеопроизводства. Поставил новую линзу Carl Zeiss 85 миллиметров, поэтому картинка немножко другая. Считаю, что это шаг вперед в плане качества, ну а вам, в общем-то, судить. Просматривал вчера вечером и сегодня еще посмотрел, послушал украинские некоторые средства массовой информации. С утра послушал «Соловиный помет» для того, чтобы проверить температуру по палате. Ну и заметил некоторую грусть и разочарование в комментариях украинских представителей, включая средств массовой информации. Речь прежде всего идет, конечно, о ситуации в и вокруг Солидара. Ну и в этой связи хотел бы с вами немножко поговорить в более широком плане о этом вопросе. Знаете, после Второй мировой войны в Советском Союзе была песня у незнакомого поселка на безымянной высоте. Речь шла о известной проблеме, которая возникла во время Второй мировой войны. Идет наступление в чистом поле, есть высота, на которой противник установил пулеметное гнездо. Но немцы, американцы, англичане обычно танковыми войсками обходили это все, шли дальше вперед, потом подтягивали танк, пушку или самолет и стирали эту высотку с лица земли. Советские военачальники поступали иначе. Они задерживали наступление часто и брали эту высоту. При этом клали в этой земле вокруг высоты сотни, иногда и тысячи людей. По этому поводу даже песни сложились. И зачем это делалось? Я слышал, у меня отец участник Отечественной войны, с ним говорил, со многими его сослуживцами. И смысл их ответа состоял в том, что для советских командиров важно было взять эту высоту, пролив как можно больше крови своих солдат. Потому что, если ее просто там потом уничтожить одним выстрелом из танка, то какой тут героизм? А вот когда там положены тысячи людей и с тяжелыми напряженными боями, при больших потерях советские войска взяли эту безымянную высотку, тут и ордена, медали, полковники становились генералами, генералы становились маршалами. И вот, глядя на то, что происходит с начала осады или штурма Солидара орками, а это продолжается несколько месяцев, у меня такое впечатление, что это и есть вот та самая высотка для Мордора. Путину она нужна была для того, чтобы показать товарищу Си, что он, товарищ Пу, способен еще на какие-то победы в Украине. Это нужно было ему, чтобы, не уходи, побудь со мною, я еще могу воевать. У него не получилось. Товарищ Си, как я, может, докладывал, повернулся неприличным местом к товарищу Пу. По нисходящей ситуацию уловил Пригожин и решил на этом сделать себе военную карьеру. Из повара превратиться в фельдмаршала Путина. И вот он конкурировал с Министерством обороны за то, кто возьмет этот город. При этом он положил, по оценкам американских официальных лиц, 14 100 своих солдат. Но, в конце концов,
Вроде они продвинулись, правда, результаты пока еще не окончательные. Но даже если это и свершится, значит, возьмут они Солидар. Что произойдет? Ну, прежде всего, храбрые бойцы ВСУ, которые охраняли, защищали этот пункт в течение многих месяцев, утилизировали, как я сказал, более 14 тысяч солдат противника. Полегло их там немало. Пригожин, да, он сделал свою карьеру. Он при этом со своими бойцами сделал козу Министерству обороны Российской Федерации. При этом, значит, сегодня он опять подчеркнул, что в штурме Солидара участвовали исключительно бойцы Вагнера. То есть, ну, допустим, взят Солидар. Окей. 14 тысяч вагнерцев утилизировано. Пригожин прогнулся. Большого стратегического значения взятия Солидара, и даже если даже Бахмут после этого будет взять, хотя это далеко, но это еще большой вопрос, потому что, говорят, там очень мощная линия укреплений между Солидаром, линия укреплений ВСУ между двумя городами. Но даже если Бахмут будет взят, это все равно будет успех тактического такого, оперативно-тактического значения, который, по большому счету, я вам дальше это покажу, никоим образом не меняет карту войны и судьбу Путина, его режима и его вооруженных сил и Пригожина. Вот, собственно говоря, и все. В результате мы получили усиление. То есть Пригожин, да, он стал фаворитом Путина. При этом усилились, да не то что усилились, вражда, возникла реальная вражда, которая выплеснулась уже на публику между Вагнером и руководителем Пригожиным, Кадыровым с одной стороны, руководством Министерства обороны с другой стороны, при котором никакой координации быть в принципе не может между ними. А Путин назначил Герасимова для того, чтобы обеспечить эту координацию. Таким образом, этот вопрос стал не лучше, а хуже. Ну и самое главное, пока храбрые бойцы ВСУ утилизировали орков под Солидаром, в это время происходила подготовка действительно к мощной стратегической операции, которая предстоит в ближайшие месяцы и которая должна изменить всю ситуацию на полях сражений Украины. То есть пока враг брал пресловутую высотку, в это время ВСУ и ее союзники готовились к мощному стратегическому наступлению, которое должно изменить все. И вот к этому мы сейчас с вами и перейдем. Итак, по сообщению агентства Reuters, со среды началась массированная переброска бронетанковых войск Соединенных Штатов в Европу. В голландский порт Влиссинген поступает примерно 1250 единиц бронетехники из Америки по воде. Среди них танки «Абрамс», боевые машины «Брэдлис» и другая техника. Другая техника особо примечательна. Потому что, ну, как говорят эксперты в этой области, танк на поле боя, если он один, это просто, ну, это банка, как они говорят, консервная. Это один отдельно взятый танк. Для того, чтобы он был действительно могучей боевой единицей, ему нужна связь и нужно много машин сопровождения, саперные, инженерно-технических служб всевозможных. Это необходимо для обеспечения наступления этого танка, прорыва. И вот эта техника и поступает сейчас в Голландию. Согласно официальным заявлениям, эти машины будут потом переброшены из Голландии к границам Украины, в Польшу, в Латвию. Повторяю, границам Украины. Но вот это количество, 1250, и содержание, номенклатура поставляемой техники говорит о том, что это не совсем оборонительный пакет, а скорее всего это наступательный
наступательная группировка, имея в виду машины сопровождения, необходимые для обеспечения прорывов наступательных действий поставляемых танков и бронемашин. Одновременно командование НАТО сообщило о том, что, кстати, это сегодняшним днем датировано, о переброске систем АВАКС с территории Германии на территорию Румынии. И теперь самолеты АВАКС будут летать вдоль границ Румынии, туда на север, вдоль границ Украины, и будут прослеживать в разведывательном плане воздушное пространство Украины на сотни километров. Практически они полностью закроют в разведывательном плане, в плане сбора разведывательной информации, небо Украины. И вот мы берем комбинацию, значит, танки, с другой стороны система АВАКС. АВАКС перебрасывается не для учений, не на какой-то ограниченный период, они перебрасываются туда надолго. То есть срок не ограничен. Одновременно в России образовывается сильнейшая проблема с доходами. Военный кошелек Путина, который должен обеспечить его войну в Украине, по нему нанесен сильнейший удар. Удар был самый мощный нанесен 5 декабря, когда было объявлено эмбарго на поставки российской нефти в Европу, а также установлен потолок цен. Теперь, сейчас прошел немножко больше месяца, и что мы имеем? По сообщениям западных аналитических агентств, в настоящее время цена за баррель нефти в российских портах колеблется от 37 до 38 долларов. И это катастрофа. Речь идет о цене марки Urals. Это такая премиальный сорт нефти, самое лучшее, что поставляет Российская Федерация на рынок в плане нефти, сырой нефти. Обычно Urals, его цена отсчитывалась от цены марки Brent, которая в настоящее время составляет 87 долларов. И в нормальное мирное время до агрессии Urals должен был стоить где-то на 4 доллара меньше, то есть 83 примерно доллара. Теперь она стоит 37-38. Это еще не берется цена страховки и поставки. Это цена, вот сейчас, это цена ФОП. Что это значит? Вот смотрите, недавно я вам рассказывал данные из индийских источников, согласно которым после 5 декабря Индия закупала у России нефть по цене где-то 56-57 долларов за баррель. А Индия вместе с Китаем является покупателями львиной доли российской нефти. Таким образом, да, и вот только что я вам назвал, цена российской нефти сейчас в портах отгрузки варьируется 37-38 долларов. То есть для того, чтобы получить в среднем 37-38, Индия плюс Китай должны закупать российскую нефть на ФОБе в размерах 57 индусы плюс, ну давайте возьмем 37 умножим на 2, будет 74, то есть китайцы должны закупать за 19 долларов. То есть это гораздо значительно ниже, чем себестоимость нефти, чем себестоимость российской нефти. Что это значит для бюджета? Это значит полный провал для российского бюджета, потому что он сверстан вот в 2022 году, когда верстался бюджет, за основу, то есть для сбалансированности, для того, чтобы российский бюджет вошел в ноль, нужна была цена, если у «Газпрома», значит, для того, чтобы учитывать
также эти бонусы, всевозможные выплаты, которые делает «Газпром», нужна была цена $115 за баррель. Сейчас, как я вот сказал только что, она 37. То есть это провал. При этом сокращается примерно, вернее, прогнозируется сокращение на 500 тысяч, 500-600 тысяч баррелей за этот год нефти. Плюс это добычи. Плюс еще на 11%, как ожидают российские же источники, упадет переработка нефти. То есть поставка, производства нефтепродуктов. И вот почувствуйте все разницу. $115, которая необходима цена за баррель для сбалансирования бюджета, сейчас она продается где-то 37-38. То есть это катастрофа. Все эти цены, конечно, условные. То есть и те цены, которые дают российские же, я бы сейчас говорил о российских ценах, они достаточно примерные, это прогнозируемые цены. Но тем не менее, похоже, что по российской экономике уже громко звенит колокол. Добавлю к этому еще статистику, которую почерпнули американские средства массовой информации, в частности Newsweek, из официальных данных российского правительства. В частности, они взяли те оценки, которые в последнее время давал ТАСС. Так вот, значит, из тех оценок, которые дает сам ТАСС, Newsweek приходит к выводу, что это поразительная статистика, которая показывает, почему Россия терпит поражение в войне в Украине. Согласно данным ТАСС, то есть Россия, сейчас же тема у них, Россия воюет не просто с Украиной, Россия воюет с НАТО. Но вот ТАСС посчитал. Военный бюджет России сейчас составляет $55 миллиардов в год. Это по данным ТАСС. Ну, по данным Стокгольмского института, это $65 миллиардов. Ну, небольшая разница. В это время, за прошедший год, по подсчетам, по данным ТАСС, ну, тут можно верить, плюс-минус, разница может быть варьироваться, но близко к истине, потому что они брали официальные данные. Так вот, по данным ТАСС, западные союзники, прежде всего Соединенные Штаты Америки, за истекший год поставили Украине помощь примерно на $140 миллиардов. То есть это в 2,7, как подчеркивает ТАСС, это в 2,7 раз больше, чем весь военный бюджет Российской Федерации. В эти 140 миллиардов, правда, входит не только военная помощь, а военная, финансовая, гуманитарная помощь. Но чистая военная помощь составляет примерно 48 миллиардов долларов. Повторяю, это включает Соединенные Штаты Америки, там около 25 миллиардов долларов, ну и плюс еще страны, другие союзники. Вот такая вот картинка получается. Из чего американское издание делает вывод, что шансов у России никаких в той войне на истощение, в которую вошла эта война. Я замечаю также изменения в риторике и в менталитете даже до пропагандистских российских каналов. Происходит озарение, которое заключается в том, что у России нет никаких шансов тягаться с Украиной в области в области обычных или конвенциональных видов вооружения. Потому что, как они сами теперь признаются, за Украиной стоит весь ВПК НАТО, который, то есть в области конвенциональных вооружений, НАТО имеет преимущество примерно 3,7-3,9. И теперь все больше, особенно с учетом последних объявлений, последних анонсов о том, что в Украину идут танки и бронемашины,
Значит, понятно, что шлюзы открылись. Теперь эта помощь, это ожидают в Москве, хлынет туда мощным потоком. Раньше у них была надежда, то есть надежда на то, что Россия что-то сможет противопоставить Украине в области конвенциональных оружий. Нет. Раньше они пугали ядерным оружием. Ну, прежде всего, тактическим, потому что понятно, что даже идиоты на соловьиных пометах не говорят о том, что допустимо для достижения их цели, допустима всеобщая термоядерная война, тактическое ядерное оружие. Так вот, зашел я пару дней назад на соловьиный помет, и там произошла занимательная дискуссия. Там было два буйных, это сам предводитель этого действа Соловьев, а также еще один генерал-лейтенант с лицом пропойцы по фамилии Гурлев. Вот они топали ножками и кричали, что надо применять тактическое ядерное оружие, сносить Польшу, Францию с лица земли. Но там был один нормальный среди сумасшедших, генерал-лейтенант Бужинский. Он действительно как-то контрастирует с вот этим всем сбродом, который обычно там собирается. Это, можно сказать, военный дипломат. Большую свою часть своей жизни он провел в переговорах с американцами по контролю над вооружениями. То есть человек, который, прежде всего, стратегических, то есть человек, который понимает и знает, что такое ядерное оружие, что можно с ним делать, а что нельзя, и в каком состоянии это происходит. И вот он этим дебилам, включая генерала с лицом пропойцы, он объяснял, что применение тактического ядерного оружия исключено. Почему оно исключено? Потому что, ну, во-первых, никто не даст никаких гарантий, что эти боеголовки действительно будут взрываться и будут взрываться там, где надо. Потому что их никто не испытывает. Их испытывают при помощи компьютерного моделирования. Но вы же понимаете, что такое компьютерное моделирование в Российской Федерации. На испытание это все выделяются деньги. Ну, кто же будет там действительно пускать эти деньги на совершенствование компьютерной модуляции, когда их можно просто приватизировать, там, нажать на кнопку и сказать, компьютер показывает, все нормально, мы все это прекрасно знаем. То есть надежда на то, что боеголовки в рабочем состоянии, ну, скажем так, в лучшем случае 50 на 50. Но кто же поставит на карту свою жизнь, если это 50 на 50? Дальше. Дальше генерал им объяснял, что применение тактического ядерного оружия неизбежно приведет к эскалации, будет термоядерная война, погибнут все, не станет даже России. И вот это, судя по лицам вот этих беснующихся, это было для них откровение. Что лично для меня показала эта передача? Это был сумбур. Это действительно был неожиданный поворот дискуссии. И это недопустимо в такого рода передачах, а это, ну, в принципе, одна из основных пропагандистских передач российского телевидения. Там все четко должно быть, особенно по таким вопросам, когда мы пугаем Запад тем, что мы применим ядерное оружие. Вот тема, которая была задумана. Но каждый должен был играть свою роль. Все должно быть отработано до того, как это началось. Все должно быть распланировано. И вдруг получается, что кто-то несет от себя тяну. То ли Соловьев с генералом пропойцей, то ли генерал Бужинский. Короче говоря, о чем я хочу вам сказать. В сухом остатке получается, что они для этой важнейшей передачи российской пропаганды не получили никаких инструкций. Они должны и обязаны были получить. Они всегда их получали. А теперь нет. Это говорит о том, что наверху люди находятся в состоянии прострации. Они не знают, что делать. Они в замешательстве. У них истерика по поводу, они считают уже готовой поставки тяжелой бронетехники. Они понимают, к чему это приведет, и они в ужасе. И они признают, что у них нечего противопоставить предстоящему усилению, укреплению ВСУ и предстоящим наступательным операциям ВСУ.
в плане, значит, они ничего не могут противопоставить в плане конвенционального оружия. И с ядерным оружием, оказывается, тоже. То есть вроде оно есть, а с другой стороны, а кто поручится, что оно у них есть и будет работать? А вот если использовать, оно не взорвется, а в ответ, ну и все. И конец всему. Такая вот возникает, господа, ситуация. Хотел я вам привести еще один пример, как оценивается нынешняя ситуация на поле боя и к чему она приведет в обозримом будущем. Значит, я воздерживаюсь вообще для комментариев по поводу того, каким образом будет разворачиваться стратегическое контрнаступление в ВСУ в ближайшие месяцы. Но, тем не менее, некоторая информация уже выплеснулась в средства массовой, я подчеркиваю, информации из Запада, в частности, Великобритании. Ну, поэтому, если британцы, если все европейцы, если американцы могут это читать, то, наверное, мои зрители тоже имеют право знать. Так вот, один из британских аналитиков, комментируя предстоящие, а считается, что это уже предстоящие поставки Челленджеров-2, сказал, что при помощи только этих челленджеров ВСУ будут способны совершить стратегическую операцию. То есть удар из Запорожья в сторону Мелитополя, перерезать сухопутный коридор в Крым, и таким образом Крым будет в капкане. А дальше будет начато его освоение. Это только речь идет о, 10 то ли 12 челленджеров и так далее. Хотя вы знаете, или, наверное, слышали, что до сих пор, что касается леопардов, то речь шла о поставке где-то дюжины этих леопардов. Но буквально вчера посол Польши в Германии сообщил, что этих леопардов должно быть гораздо больше. Ну, посол Польши должен отвечать за свою страну. То есть я так понимаю, что сама Польша должна поставить больше этих леопардов. Ну, а за этим еще должно стоять 14 стран, которые должны сказать свое весомое слово. То есть речь идет о том, что это крупномасштабная поставка и цель именно нанесения вот этого стратегического удара, о котором я вам сказал. Так вот, один из американских аналитиков, за которым я давно слежу, и которого стратегические прогнозы по поводу развития военной ситуации в Украине имеют тенденцию сбываться, написал следующее. Но он сделал большое исследование по поводу того, как сейчас ситуация на полях сражений Украины. И последний вывод я вам зачитаю. Учитывая все это, его анализ, следует ожидать новых провалов российской стороны на полях сражений в Украине. Сейчас Украина, а не Россия, решает, что, где и когда это произойдет. То есть Украина обладает стратегической инициативой, и она решает судьбу дальнейшего развития кампании на полях сражений. Она решает, где и когда они сосредоточат свое давление. Но в любом случае не стоит ожидать, что русские смогут оказать длительное и эффективное сопротивление, когда Украина начнет наступление после значительного ослабления российских позиций благодаря умелому использованию Украиной превосходных систем, поставляемых Западом. Здесь речь идет как раз именно о Солидаре. То есть аналитик оценивает то, что произошло и происходит под Солидаром, как значительное ослабление российских позиций. То есть не победа триумфальная, как об этом пытается трубить российская пропаганда, а наоборот. Тем не менее, хотя Россия уже проиграла, как это поражение проявится, еще предстоит выяснить, пишет заключение аналитик. Ну и по поводу того, как это проявится, есть несколько мнений на этот счет. По этому поводу
Сегодня появилась статья в уважаемой газете Financial Times. Смысл этой газеты заключается в следующем, что неудачи России в войне на Украине, они пишут на Украине, извините, создают потенциал для дезинтеграции России. Смысл в чем? Россия – это не просто империя, но это даже вообще не империя, это колониальная держава. Кстати, эту мысль я вам тоже с вами делился неоднократно. Колониальная держава, в которой есть метрополия, это условно Москва и Петербург, а все остальное, особенно национальные окраины, так называемые, это колонии, из которых вот эта метрополия, Москва прежде всего, высасывает все ресурсы, высасывает деньги, соки, берет оттуда пушечное мясо. Сейчас для того, чтобы, значит, продолжать свою авантюру в Украине. Но таким образом ведет себя как метрополия с полноценными колониями. И сейчас война в Украине показывает народам этих колоний, особенно национальных анклавов в Украине, о том, что надежды на то, что когда-то они вырвутся из-под ига Московии, фактически никаких. Более того, вот эта кровавая война в Украине, наоборот, показывает им, что Москва пытается не только удержать их в своей орбите, но она пытается расширить свою колониальную империю за счет тех стран, которые вырвались из-под ига Москвы после развала Советского Союза. Речь здесь о интервенции против Грузии, теперь Украины и так далее. Поэтому, значит, по мнению аналитиков Financial Times, война в Украине должна привести рано или поздно к центробежным тенденциям вот этой колониальной Российской империи. Вот эти национальные анклавы и отдаленные районы, такие как Сибирь с ее огромными запасами нефти и газа, Якутия с ее алмазами и так далее. В конце концов, они поймут, что сейчас, возможно, и есть хороший шанс у них вырваться из-под ига Москвы, учитывая ее неудачи в войне в Украине. Таким образом, победа Украины над Кремлем, над путинским режимом неизбежно, как считают Financial Times, приведет к усилению центробежным тенденций в Российской Федерации и фактической дезинтеграции. То есть это будет не просто крушение империи. Речь идет о крушении колониальной империи, колониальной державы, которая сейчас представляет собой Российская Федерация. Вот, собственно говоря, что я хотел сказать вам на данный момент, господа. Так что смотрим на ситуацию с точки зрения долгосрочной перспективы. Мы переживем Солидар. Враг там умылся кровью, и это то, что они сейчас могут радоваться, как дети, называть успехом, это, возможно, маленький успех Пригожина, но не больше. Во всем остальном это большой, крупный минус для Российской Федерации. Раз это крупный минус для Российской Федерации, это большой плюс для Украины. Страна, я имею в виду Украина и ее вооруженные силы, готовится к стратегическому наступлению по всем фронтам. Враг знает, подозревает, он в прострации, у него нет денег, у него заканчиваются боеприпасы. С оружием тоже плохо. И даже там, где вот сегодня отрапортовал Уран-Волгол завод о том, что они там подчинили или сделали партию готовых к отправке танков Т-90М, которые, они говорят, непревзойденные. Но дело в том, что для этих танков у них нет экипажей. Нет у них просто этих экипажей. Более того, эти танки, даже если их поставить, снабдить экипажами и поставить на поле боя, у них не будет интегрированной системы связи, интегрированной системы разведки, управления. Они не будут сопровождаться необходимыми двигателями или необходимыми машинами сопровождения.
и таким образом не превратятся просто-напросто в консервную банку на поле боя. То есть ситуация практически безвыходная, и это проявляется у них уже даже на самых оголтелых пропагандистских передачах, где народу положено быть оптимистичным, но его нет. И самое главное, нарастает хаос в управлении всем этим. Хаос, потому что власть и управление зависят от одного единственного человека, а у него в голове давно уже хаос. И этот хаос усиливается. Поэтому, дорогие друзья, как всегда, в заключение, слава Украине и ее вооруженным силам. Враг будет разбит, победа будет за нами. Вам, дорогие друзья, как всегда, выдержки, мужества и твердой веры, что мы победим. До новых скорых встреч.